Совет номер 3, друзья. Обязательно перед началом ремонта необходимо закрыть все поверхности, которые останутся в чистовом ремонте. То есть окна, двери, все углы. Здесь вот у нас коробка двери скрытого монтажа. Обязательно нужно ее закрыть. Это необходимо делать также специальным скотчем для деликатных поверхностей. Он бывает оранжевый, бывает там фиолетового, любого цвета. Особенность его в том, что когда вы будете его снимать, он не оставит никаких следов на оконной раме, тем самым облегчит процедуру клининга после ремонта. Друзья, обязательно используйте этот совет в своих ремонтах.